Гомстед предполагает, что присваиваются ничейная собственность, ничейные ресурсы, ну, ничейные ресурсы, в данном случае ничейная земля. А, Колонизация, ну, колонизация тоже, понимаете, часто одним и тем же словом называют разные вещи. То есть, когда колонизацией можно назвать процесс просто того, что там европейцы переселялись там, на американский континент, там как-то осваивались, например, в том числе ничейные земли осваивали, это тоже можно назвать колонизацией. Колонизацией можно назвать то, что значит, ну, какая-то метрополия, монархии, какие-то отдаленные земли считали своей колонией, и поэтому, когда значит, они ими управляли или устанавливали там свою власть, распространяли на эти земли, тоже можно назвать колонизацией. Колонизация можно назвать там, уничтожение или силовой захват или принуждение там, местного населения на тех территориях, которые колонизируются. То есть по-разному можно оценивать. Поэтому, когда мы сравниваем Гомстед с колонизацией, то надо понимать, с какой колонизацией мы сравниваем. Поэтому, если это какое-то агрессивное отношение по отношению к местному, там, к туземному населению, то понятно, что это нельзя назвать никаким Гомстедом, это агрессия. Но часто путают, ну, точнее, даже постоянно путают, когда говорят, что американцы захватывали или, значит, осваивали американцы, вернее, европейцы, американский континент, прежде всего, речь, если говорить о Северной Америке, то путают две вещи. Дело в том, что когда просто переселенцы, вот частные лица переселялись в Америку, значит, пытались там найти какой-то участок земли, его освоить, то на самом деле там никакой агрессии не было. То есть они действительно либо селились на каком-то участке земли ничейном буквально, то есть, да, значит, на каких-то огромных территориях где-то там индейские племена кочевали, где-то были, но они селились, вот если просто сами по себе частные лица, частные собственники, ну, частные лица, они селились на тех землях, где, скажем так, индейские племена в тех случаях не имели никаких претензий. Ну, поселились там какие-то люди, там, они организовывали какой-то обмен, там, торговлю с ними и так далее. Эти европейские товары, индейцы, значит, ну, не знаю, там, какую-то еду или там, что они там в обмен могли дать, значит, европейским поселенцам. То есть, поэтому или селились на ничейных землях, то есть, которые в том числе индейские племена считали ну, ничейными, в том числе не ихними, они им были не нужны, либо в буквальном смысле покупали у индейских племен там, каких-то их земли, платили там, чем они расплачивались, это вопрос. А второй вопрос, то, что индейские племена добровольно передавали эти земли поселенцам. Поэтому вот такой Гомстед, он действительно был Гомстед, ну, в первом случае Гомстедом, а второе это как раз приобретение земли, да, добровольный обмен. Здесь было все нормально. Но дело в том, что мы знаем действительно, что в том числе и переселенцы осуществляли буквально геноцид по отношению к индейским племенам. Но если мы внимательно изучим историю, то это делали не частные лица, то есть не тех, кого мы называем частными собственниками, не те люди, которые занимались гомстедом или покупали земли у индейцев. Этим занималось государство, то есть геноцидом занималась государственная армия значит, на североамериканском континенте. Вот когда, например, да, и это агрессия. Но это не значит, что было плохо, что европейцы переселялись на североамериканский континент, что они там как-то себя плохо вели. Нет. Поэтому я говорю, что всегда, когда речь идет о рыночной экономике, когда люди всегда склонны действовать в рамках права, даже по отношению не только к себе, да, там, между европейцами, но и по отношению к индейцам, обычно люди так себя вели. То есть брали земли, которые такие земли, где индейцы против чего не возражали или покупали у них, это нормальные рыночные отношения. Но когда появляется государство, мы с вами знаем, что по-другому быть не может. То есть сразу же появляется агрессия, и все. Чтобы было понимание, где тут, собственно, почему, значит, как это так мирные люди, там обычные люди не осуществляли агрессию по отношению к индейцам, значит, государство осуществляло. Я думаю, что практически все вы видели там фотографии, там начало колонизации Америки, где там посередине прерии, значит, такая гора из, значит, этих
черепов буйволов, значит, и там такие бравые, вроде бы как переселенцы с винтовками, хвастаются, смотрите, сколько они уничтожили буйволов. Ну и сразу же, значит, сторонники государственного регулирования говорят, смотрите, вот ваши рыночные отношения, вот ваши, значит, там гомстеды и там добровольный обмен, смотрите, просто природа уничтожается. На самом деле это результат действия государства. Потому что это буквально по приказу там, соответствующих там, и губернаторов, и в том числе английского монарха, то есть в разных ситуациях по-разному. В частности, уничтожение буйволов осуществлялось по приказу. И целью было, значит, оставить индейские племена без питания, без пропитания. Чтобы им нечего было есть, они голодали, значит, или умерли, или убирались куда-то подальше в континент, чтобы здесь им не мешали. То есть это армия сделала. Или там наемники, которых наняло государство. Просто целые стада там, бизонов, этих буйволов уничтожались, не потому что там, ну, чтобы мясо получить, там шкуры, да, там, возможно, как-то отчасти это использовалось, но главная задача была просто уничтожить эти стада, чтобы, значит, лишить ресурсов индейские племена, они не могли защищаться, тут жить и так далее, что просто или вымерли, или сами куда-то убрались, им здесь не мешать. Это действие государства. Поэтому вот ответ на такой вопрос, когда мы говорим о колонизации, нужно понимать какой. Если люди переезжают, договариваются с местными жителями, что-то от них получают в обмен или берут то, что, в принципе, местным жителям не нужно, они не против этого, то есть что считается ничейной собственностью, вот это есть гомстед и в том числе рыночный обмен. Когда мы говорим, что кто-то, значит, проявляет агрессию, то есть, значит, кого-то, значит, ну, буквально там убивает, когда расстреливали индейские племена, там сжигали их, там, значит, места стоянок и так далее, уничтожали их ресурсы, которые они использовали для питания. Это агрессия, это государство, ну, к этому так и нужно относиться. Поэтому колонизация бывает разная. Либо просто переселение и добровольное взаимодействие с местным населением, если оно там есть, и агрессия, если это агрессия. И то можно назвать колонизацией, но нужно просто по-разному, то есть смотреть на суть, то есть что мы в данном случае колонизацией называем, и тогда никаких проблем, значит, разделением. Тут, получается, надо разделять не колонизацию и гомстед, а разделять гомстед и агрессию. А вот что из них назвать колонизацией, это уже там, опять же, там вопрос к историкам, что они предпочитают и как называть.